Всем привет! Сегодня мы будем играть в Roblox. Даже не знаю, что сказать, если честно. Но я могу сказать только одно, то что я буду играть в Roblox на телефоне. Итак, ждем, пока у меня прогрузится все. И мы будем играть сегодня в симулятор падения в канаву с моими друзьями Megaset Boom и Sonic Pro Draven по Teardown. Да, у него теперь такой канал называется. Вот они играют в симулятор падения в канаву. Давайте тоже зайдем и будем играть в симулятор падения в канаву. Ой, что-то залагало. Все, заходим. Главное, чтобы у меня не вырубился телефон. Я надеюсь, что у меня получится это потом еще перекинуть в YouTube. Что у меня в обычное время уже начинает лагать так. Во. Рома. Вроде хорошо работает Roblox, сейчас не знаю. Что-то с небом. Ай, блин. Сейчас напишу им что-то. Я ему уже все сказала. И давайте я вам... О, смотрите, джекпот. Биту. И сосиску. Давайте ее пожарим на костре. Бам. Так, что-то новенькое. Поч. Ну, потому что. Сейчас не знаю. Наверное, потому что я снимаю видео. И у меня будет сильно лагать. Жарим сосиску. Ну, я будто ее ем. Во. Тапок. И, кстати, скоро у меня сходка, если вы не знали. Еще шортс это объясню. Еще догоню их там. Они там. О, вот они там, стойте. Подождите, я сейчас вам тапком вот так вот. Ну, не все. Они уходят.
так и не выходит. А я тоже выхожу. Ай. Не обещаю то, что скоро будет стрим. Что, возможно, будет, возможно, не будет. Мне тогда надо... Мне тогда придется свой аккаунт на компьютере, потому что на компьютере я только могу стримить. Че, я впервые играю в канаву, особенно на телефоне, потому что у меня, можно так сказать, не очень хорошо, если вы знали, не очень хорошо у меня работает телефон. Монстр, если ты нас куснешься или ударишь, то мы поймаем ты... блин, ок. Давайте по приколу вот так вот им напишем. Объявление. Сажаю огурцы, удобряю огурцы. Объявление. Сажаю огурцы, удобряю огурцы. Нет! Блин. Еще осталось 3 минутки, потому что у меня уже... А то у меня сломается телефон. Я уже не буду видео снимать. А еще 2 минутки осталось. Объявление. Объявление. Сажаю огурцы, удобряю огурцы. Дразним. Что за... Он хотел, кажется, меня поймать. Поймал. Сын гуляет в кепочке, ясная погодка. Рядом с ней тусуется кавайная девчонка. Ай, блин, нет! Не трогай меня. Нет, не трогай. У меня маска анонимуса. Маска анонимуса — это мой логотип канала. Ой, блин, чуть не упала. Ча, без. Блин. Давайте пойдем в канаву. Обожаю эту музыку просто.
Наконец-то мы упали. Канал лист. На телефоне это выглядит мало. Давайте достигнем все у канала листа, и я, наверное, закончу видео. Что мне еще короткое видео надо снимать. Вообще, я только сейчас недавно поняла, как пользоваться приложением и записывать ролики. Особенно длинные, потому что я, наверное, кроме таких коротких больше никакие не делаю. У меня на канале только один большой ролик. И, короче, я вот таких вот рубрик. Ой, я даже под этот звук спалила лицо. Прям под это. Моё. Ладно, прям полностью до конца не будем доходить. Вот, в принципе, так вот где-то нормально. Короче, всем спасибо за просмотр. И подписывайтесь. Давайте, всем пока. Буду ждать вас в следующей встрече.